Скрип руля при повороте. Не обязательно этот вариант может быть у вас, но обратите внимание. Опускаемся под торпеду и находим резиновый манжет. На манжете скапливается большое количество грязи. Смазка пересыхает и резина начинает скрипеть об направляющую кардана рулевой колонки. Дальше все очень просто. Берем силиконовую смазку и наносим в местах прикосновения. Этим мы не только смажем манжет, но еще и уберем грязь. После этой процедуры не только пройдет писк, но и на малых скоростях руль будет крутиться гораздо легче. И если это видео было для вас полезным, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал.